Свист в ушах, потеря ориентиров. Мир кажется картонным, а время рассыпается в труху. И если вы чувствуете, что старая реальность больше не держит, вы не сошли с ума, вы просто начали слышать частоту. Я не буду представляться. Здесь имеет вес только вибрация моего голоса и та плотность, которая через него идет. Вы здесь не из-за алгоритмов Ютуба. Вы здесь, потому что ваша система выгрузила этот сигнал в ваше поле. Мой выход начался 4 года назад. Очищение через слезы, через фильмы, подсказки, через отторжение матричной работы. И я начала слышать свое тело. Оно стало другим, более легким, но намного плотнее. Питание сменилось органично, без мяса, сахара и муки. Я не насиловала себя, я просто перестала быть грязным проводником. Там, где раньше я болела неделями, теперь система перепрошивается за сутки. Кожа, волосы, ногти, зубы. Все стало лучше, чем до. Это не магия, это планетарная трансформация, которую классика списывает в шизотерику, потому что, потому что боится ее силы. Реальность сменила частоту, и мое обнуление 25-го выбило последние подпорки. Когда теряешь самых близких одного за другим в один год, заснуть обратно не получится. 44, и я поняла, либо я сдохну от горя, либо признаю, что я творец этой игры. Система турнула меня с работы, и это стало моим освобождением. Я злилась, я плакала, я рубила и выносила в бак полквартиры все, что напоминало мне о старом, о былом. Я осталась в абсолютном нуле, чтобы возродиться из пепла. И в этой пустоте я, филолог по образованию, собственно, начала получать технические спецификации. Срочно, жестко. Мне приходило все: название, удельный вес, размер камней, проводимость металлов, количество звеньев. Это было что-то на инопланетном, это какое-то было инопланетное проектирование. Хрусталь должен быть ровно в еремной впадине, иначе сонастройка не пойдет. И голова действительно кружится, пока прибор калибрует поле. Это не бижутерия, это стабилизация высокочастотного состояния. Дикая скрутка, металл вгрызается в камень. Это не про заводские петельки, это монолитная фиксация частоты. То, что я делаю, это физические фиксаторы новой Земли. И каждый из них уже запутан в поле со своим владельцем. Абсолютно точно, ты не будешь выбирать. Ты просто придешь и заберешь его. Ты узнаешь свой вес и свою частоту, по дрожи в руках, по резонансу в теле. А до тех пор я буду транслировать артефакты. И если вы понимаете, о чем я говорю, ваша суть готова к выходу. Забирайте свое.